Благодарю за внимание. Саттар Муханович, можно вопрос? Можно вопрос, хорошо. Вот смотрите, когда в 1997 году приняли Уголовный кодекс, потом через некоторое время 90 с чем-то статей перекинули на административные, потом через некоторое время 70 обратно вернули, да? То есть, получается, туда-сюда перекочуют одни и те же статьи. Так же? И вопрос здесь получается в чем? У нас за 24 года не сложилась именно единая практика по криминализации и декриминализации или единых критериев. Просто это не кажется, что это создание видимости бурной работы. Перекочуют статьи туда, сюда. Ваше мнение? Спасибо за ответ. И в этом плане институт парламентаризма на одни и те же грабли не наступит. Алмаз Канатович, учтите, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Дело в том, что вопрос криминализации и декриминализации, к сожалению, в нашей стране редко обсуждается, мало публикаций по этому вопросу. И законодательные органы, кто готовит проекты законов, они эти вопросы, вопрос криминализации, декриминализации, криминологического изучения данного вопроса этим не занимаются, а просто переводят из одного кодекса в другой те или иные деяния. Непонятно на каком основании. И вот ошибочность подтверждается тем, что 108 и 109 статьи исключены были из кодекса, и выросло семейно-бытовое насилие. За последние годы 2 раза примерно выросло семейно-бытовое насилие, потому что лица, совершающие эти преступления вообще-то совершаются в основном в быту, в семейном кругу совершается избиение женщин, избиение детей, происходит в семейном кругу в большинстве случаев. И когда из Уголовного кодекса изъяли, то преступники почувствовали безнаказанность и стали больше распускать руки. Поэтому сейчас ставится вопрос о возвращении этих 2 статей в Уголовный кодекс. Я, когда вопрос ставился о том, чтобы исключить, выступал против. Но, к сожалению, ученых не слушают процесс законотворчества. Я обосновал это тем, что, например, за оскорбление предусмотрена уголовная ответственность до сих пор, да? А если кто-то кого-то побьет, побои называется, да, умышленное побои причем, то никакой ответственности. Где логика? Побои ведь более опасное деяние, чем оскорбление, словесное или письменное, или в какой бы ни было форме. Оскорбление менее опасно, чем нанесение побоев. А вот несмотря на то, что если сравнивать эти 2 уголовных правонарушения, более опасное правонарушение декриминализировано, ответственность перешла в административный кодекс, а административный кодекс, применение административного кодекса оказался, как практика показала, неэффективным, поскольку идет рост числа этих правонарушений. А из Уголовного кодекса только изъяли, то вообще этот вопрос касается принципа справедливости. Несправедливо привлекать к ответственности к уголовной ответственности за оскорбление и не привлекать к уголовной ответственности за побои. Поэтому вот процесс криминализации и декриминализации у нас происходил спонтанно, не обоснованно в научном плане. И вот поэтому эти переходы объясняются этим. Сейчас ставится вопрос об исключении из Уголовного кодекса ответственности за потребление наркотических средств. Но это тоже, это потребление, оно не предусматривало ответственность. Потом, когда новый кодекс принимали, предусмотрели ответственность, чтобы... Извините, Саттар Муханович, это единичный случай. Вообще единого критерия нет? За 24 года мы не могли, что ли, там создать такой единый критерий? Этим вопросом не занимались. Российские ученые выработали единые критерии криминализации, декриминализации деяний. Но, к сожалению, наши законотворцы нашей страны не учитывают эти принципы, эти правила, не учитывают. Вот в этом вся проблема и ошибки. В этом. Спасибо. Спасибо большое за вопрос.